Всем привет, ребят. Предыстория. Машины постоянно в районе бензобака пахло бензином. Все как бы посмотрели, все нормально, сняли заливную горловину, а тут вот такой вот прикол, как видите. Помимо того, что она вообще разлагается просто вот сыпется в руках, как крупа, так она еще и пропилена. А обратная трубка на слив топлива — это вообще отдельная история. Мне кажется, ее трогать вообще руками нельзя, потому что она разложится на молекулы сразу же. Я вот аккуратненько взял пальчиками и вот одним пальчиком держу, потому что